Всем привет! С вами Хера Геймер. Сегодня я снимаю Let's Play в игре Беллистик. Вот она в ВК. Беллистик бой. Ну что ж, начинаю играть. Я знаю, что я в нее не очень играю, но все-таки. Может быть, вам будет и интересно посмотреть на мои ошибки. Блин. Когда снимаю, постоянно лагает. И из-за этого я плохо играю. Вообще я играю нормально. сразу бонус. Так, на ну этот бой уже так нормально идет. Давненько. что же это такое? Угу. Солдатам не очень хорошо играть. вообще нужно играть на большой экран потому что на маленьком не очень удобно Уже мне так не везет. Именно тогда, когда я снимаю. Так, чтобы сейчас не названивали. Команда у меня такая попада попадается. Вчера я вечером очень хорошо играл. Но не снимал. Может быть это из-за карты. Да не, я ж на этой карте играл. Закрысим сейчас кого-то. Я вообще не крысю, но так играть нельзя. А, не успею. Ну, любист, ну, Вот, смотрите, скоро у меня будет продвинутый ящик. Еще один бой. Солнцеград. Опять не та карта. Это самая простая карта Солнцеград, но мне здесь не очень нравится. В принципе, вот я иду, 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 иду. Вот я уже почти на их базе. Все, теперь я вот на их не считайте, но сюда зайти нельзя. Там ми мирная зона типа. Ладно. Я пока тут играю. Ну вот, я и продолжаю наше видео. Пока вас не было, я делал три убийства. Ну, это по итогам. Три убийства у меня, семь смертей и 36 очков. Убивал я, конечно, ну, типа убивал больше раз. Но ну, мне не засчитывали, так как я... Убил, почти убил, например, солдата, у него осталась одна жидкая, ну, там, или две, ну, короче, мелочь. И другой человек из моей же команды убил также, он убил этого, а мне, например, хотя бы два очка не засчитали. Вот в чем еще игра недоделана. уже видео подходит к концу. Я его чуть-чуть еще приостановлю, чтобы потом показать. А, нет, в принципе, уже не буду. Ну вот, моя команда победила. вот так